Больше всего времени я провожу в зале, но на втором месте идет моя ферма. Это моя мечта — построить большую ферму. У нас там много животных, овцы, олени. Думаю, овец у нас около 1000. Где щетки? Давай я его почищу. У нас там есть лошади, мотоциклы. Это просто место, в котором можно отдохнуть, пожарить мясо. Там можно хорошо провести время с друзьями. Мне нужно такое место. Это традиционный чабанский хинкал. Это еда, которой питались наши дедушки, наши бабушки и жили почти до 100 лет.